Здравствуйте, рада видеть вас, Стармастер Хонг Сохён. 네. 저 이제 이주연 본부장님께서 초대해 주셔가지고 줌에 들어오게 됐는데요. 제가 이렇게 포스터를 봤더니 굉장히 여러 нара에서 참여하시더라고요. Меня пригласила Стармастер Ли Джуйон сегодня на наш семинар, и я посмотрела на постер глобального семинара и увидела, что очень много стран участвуют. 정말 글로벌 애터미의 글로벌 기운을 또 느낄 수 있는 이 줌에 초대해 주셔서 너무 감사드리고요. PPT 공유하고 시작하겠습니다. Благодарю, что пригласили меня в такой глобальный Zoom, где действительно можно прочувствовать, насколько глобальна компания Atomi. Поделюсь с вами экраном и начну свою лекцию. 네. 제가 이제 오늘 여러분들께 말씀드릴 부분은 이제 돈에 관련된 애터미 마케팅 플랜입니다. Сегодня я вам расскажу о деньгах, расскажу именно о маркетинг-плане. 네. 그 전에 제 소개를 잠깐 드리자면, 저는 이제 저희 가족들로부터 이 애터미를 전달받고 20대 때 이 사업을 하게 됐습니다. Немножко расскажу о себе. Я узнала об Атоме через свою семью и начала вести бизнес, когда мне было 20 с лишним лет. 저는 대학교를 다니다가 애터미 사업을 시작했기 때문에요. 전직이 없어요. 첫 번째 직업이 애터미입니다. Я начала вести бизнес Атоми, когда еще училась в университете, поэтому у меня нет опыта работы в других местах. Моя первая работа– это Атоми. 대학교를 다니다가 학교를 그만두고 애터미를 할 정도였으니까, 진짜 애터미 사업이 너무 괜찮다고 생각을 했겠죠. Я узнала об атоме, когда училась в университете, то есть настолько я увидела видение бизнеса, что бросила университет. 제가 애터미를 괜찮다고 생각한 첫 번째 이유는요, 저희 가족들이 애터미에서 너무 큰 성공을 해버렸어요. Первое, почему я увидела видение бизнеса, это то, что моя семья, они добились в атоме большого успеха. 여기 첫 번째 보이시는 분들은 저희 큰어머니, 큰아버지신데요. 원래 치킨집을 하시던 분들이 애터미를 통해서 지금은 연봉 4억 이상의 크라운 마스터가 되어 계시고요. На фотографии слева вы видите мужчину и женщину, это мои дядя и тетя. Они изначально, у них было кафе жареной курицы. Сейчас они являются краун-мастерами и зарабатывают более 400 миллионов вон в год. 네, 그리고 여기 두 번째 보이는 분들은 저랑 좀 닮았죠? 저희 부모님이신데요. 원래는 이제 횟집을 하셨었는데, 역시나 애터미를 통해서 현재 연봉 4억 이상의 크라운 마스터가 되어 계십니다. На фотографии слева вы видите людей, немного похожих, да, на меня. Это мои родители. У них было кафе, где они подавали сырую рыбу. Ам, И сейчас они также являются краун-мастерами, и их годовой доход составляет 400 миллион вон. 그리고 요 마지막에 보이는 이 남자분은 저희 친척 오빠인데요. 원래는 취업 준비생이었는데 현재는 애터미 사업을 통해서 연봉 2억 이상의 로얄 마스터님이 되어 계십니다. На фотографии внизу вы видите моего брата. А, Он готовился к поступлению на работу, но начал бизнес Atomi и сейчас является Royal мастером и годовой доход имеет 200 миллионов вон. 가족들이 이렇게 성공했으니 애터미를 알아볼 수밖에 없겠죠. Так как семья добилась такого большого успеха, я и просто не могла не узнать о бизнесе. 그래서 저는 저희 가족들의 성공을 보고 애터미 세미나에 참여하게 됐고, 애터미 세미나에서 오늘 말씀드린 마케팅 플랜을 들으면서 나도 성공할 수 있겠다라는 생각을 하게 됐습니다. Я увидела успех, которого добилась моя семья. Таким образом, я посетила семинар. На семинаре я услышала маркетинг-план, как вы услышите его сегодня. И именно услышав маркетинг-план, я поняла, что я смогу здесь зарабатывать деньги. 그래서 오늘 여기 참여하신 분들도 다른 사람이 성공한 거는 사실 우리랑 큰 상관은 없잖아요. 이 마케팅 플랜을 들으시면서 나도 성공할 수 있겠다라는 생각이 그럼 드시는 시간이었으면 좋겠습니다.
И также вы сегодня, слушая маркетинг-план, на самом деле, когда мы слушаем истории успеха других людей, мы можем на себя это не примерять, потому что это истории другого человека. Но я сегодня вам желаю, услышав маркетинг-план, понять действительно, что именно я могу зарабатывать. 아, 네. 그리고 이거는 이제 저희 가족, 애터미 하는 저희 가족 사진인데요. 저도 지금 애터미 사업을 열심히 해서 애터미에서 연봉 1억 이상의 리더스 클럽에 이제 입성을 하게 됐습니다. Это фотография нашей семьи, люди, которые ведут бизнес Атоми. И я также вошла в лидерский клуб, имею годовой доход от 100 миллионов вон. 네, 이런 일들이 가능했던 이유는요, 저희 가족이 열심히 한 것도 있겠지만, 정말 저희 가족의 능력이 아닌 애터미에서 만들어진 시스템의 힘 때문이기 때문에 잘 들어주세요. И причина, по которой моя семья смогла добиться успеха в Атоме, конечно, мы все активно, усердно развивали бизнес, но это также и благодаря системе, которую выстроила компания. Поэтому сегодня обязательно внимательно послушайте. 네, 우선 애터미 마케팅 플랜의 특징부터 살펴보도록 하겠습니다. Я расскажу об особенностях маркетинг-плана. 네, 애터미 마케팅 플랜의 첫 번째 특징은 뭐냐면요. 애터미는 나를 기준으로 왼쪽과 오른쪽 두 개의 소비자 그룹을 만드는 바이너리 마케팅 방식을 채택했습니다. Первая особенность маркетинг-плана компании Atomi– это бинарная система. То есть у нас две линии от меня, левая и правая. 네, 어떤 회사는 나를 기준으로 6개의 그룹을 만들어야 되는 것도 있고, 3개의 그룹을 만들어야 되는 것도 있어요. 네, 여러분, 6개 만드는 게 쉬울까요? 3개 만드는 게 쉬울까요? 2개 만드는 게 쉬울까요? И разные компании выбирают разное количество. То есть в каких-то компаниях от меня я должен выстроить 6 групп, в каких-то 3 группы. И как думаете, легче выстроить 6 групп, 3 группы или 2 группы? 몇 개가 쉬울까요? Сколько легче? 네, 그래도 2개 만드는 게 쉽지 않을까요? 애터미는 딱 2개만 만드시면 됩니다. Я думаю, легче всего составить 2 группы. И в Атоме нам как раз нужно составить только 2. 그리고, 그리고 두 번째 특징은 뭐냐면요. 가입비나 진입비, 그리고 매달 매달 사야 하는 월간 유지비, 그리고 추천 수당 같은 강제 구매 조항이 전혀 없습니다. Вторая особенность– это то, что нету платной регистрации, платы за вход, за начинание бизнеса, ежемесячных взносов, то есть нет никаких выплат, которые нам нужно совершать специально. 그러니까 돈 투자할 게 없다라는 거예요. 그래서 여러분들이 편하게 이 사업을 시작하실 수 있고, 혹시 하다가 그만두더라도 피해 볼 게 없습니다. То есть это означает, что нам не нужно вкладывать деньги. И если у нас что-то не получится, то, соответственно, мы ничего не теряем. 그리고 이 사업은 누군가에게 우리 성공할 수 있으니까 같이 해보자 권유해야 하는 일인데요. 만약에 돈 투자를 해야 하는 일이라면 권유하기가 되게 부담스러워요. 근데 애터미는 그런 부분이 없기 때문에 편안하게 이야기하실 수 있습니다. И в нашем бизнесе то есть это бизнес рекомендаций, когда мы рекомендуем продукт нашим знакомым, друзьям. И если бы мы рекомендовали дело, в которое нужно было бы вложиться, то это было бы труднее. В Атоме этого нет, поэтому мы можем рекомендовать легко. 그리고 세 번째 특징은요, 무한 단계입니다. Третья особенность– это бесконечный шаг. 제가 빨강색으로 적어놨는데요. 저는 애터미 마케팅 특징 중에 이 무한 단계를 보고 나도 성공할 수 있겠다라는 생각을 했습니다. Я специально его обозначила красным цветом, потому что когда я услышала именно об этой особенности, о бесконечном шаге и бесконечном накоплении, я решилась на бизнес. 무한 단계는 이런 거예요, 여러분. 쉽습니다. 잘 들어보세요. Бесконечный шаг– это очень легко. Посмотрите внимательно. 자, 애터미는 나를 기준으로 2개의 소비자 그룹을 만든다고 했습니다. Я говорила, что в Атоме нам нужно создать 2 группы от меня.
그래서 나를 기준으로 이렇게 첫 번째 가입되는 사람들을 우린 1단계라고 얘기를 하고요. Первые люди, которых я зарегистрировал подо мной, мы это называем первая ступень, первый шаг. 그리고 두 번째 가입되는 사람들 2단계, Вторые люди, которых я зарегистрировал, это вторая ступень. 그리고 세 번째를 3단계, 네 번째를 4단계, 다섯 번째 5단계 이런 식으로 얘기합니다. То есть третьих людей это третья ступень, четвертая ступень, пятая ступень. 그럼 100번째 있는 사람은 100단계에 있는 건 거죠. Если сотый человек зарегистрировался, значит это сотая ступень. 근데 무한 단계가 없는 회사 같은 경우는 이렇게 이야기합니다. И, например, компании, в которых нет особенностей бесконечного шага, как выстроен план, маркетинг-план у них. 어떤 단계를 정해서요. 예를 들면, 우리는요, 3단계 안에 있는 사람들이 물건을 사면 그 매출을 100% 공유해 드릴게요. То есть они разделяют на ступени, на шаги. Например, обозначили там до третьей ступени. Вот до третьей ступени, если люди зарегистрированы, значит мы разделяем, то есть предоставляем стопроцентно от них баллы. 근데요, 3단계 밑에는요, 100%못 드려요. 50%만 드릴게요. Но люди, которые находятся ниже третьей ступени, то есть мы стопроцентно баллы от них дать не можем. Мы дадим вам только 50. 그리고 정하는 거예요. 10단계 밑에는요, 30%만 드릴게요. То есть компания так определяет. Например, люди, которые находятся на 10 ступени, мы за них дадим только 30%. 그리고 예, 15단계부터는 사장님하고 별로 상관없을 것 같아요. 그래서 거기는요, 물건 사도 매출 공유를 아예 못 해드려요. 이런 식으로 단계마다 나에게 공유되는 퍼센트를 다르게 해놨어요. Например, 15 ступень. То есть эти люди, они с вами никак не связаны, поэтому за них баллы мы вам дать не можем. То есть таким образом компания определяет ступень и по разным процентным соотношениям разделяет баллы. 네. 근데 애터미는 여러분 잘 들으셔야 돼요. Но в Атоме, здесь внимательно послушайте, 애터미는요, 단계를 따지지 않아요. 그냥 나로부터 연결돼서 가입돼 있으면 1단계든 5단계든 100단계든 1000단계든 만단계든 물건 산 걸 100%다 나에게 공유를 해줍니다. в Атоме нет этих ступеней. То есть любой человек, который зарегистрирован подо мной, там первый, пятый, десятый, сотый, тысячный, десятитысячный и так далее, все, что каждый человек покупает, стопроцентно идет и мне. 자, 여러분, 단계마다 나에게 퍼센트가 다르게 올라오는 1번 아니면 그냥 내 밑에 있으면 다 올라오는 2번 어떤 게 더 좋으세요? И скажите, что вам больше нравится? Первый вариант, где у вас разделены ступени, то есть вы от каждой ступени получаете разное процентное соотношение, либо второй вариант, где вы от каждой ступени получаете 100%. 여러분, 제 얘기 듣고 계신 거죠? Вы меня слушаете, да? 아무도 반응이 없어요. Я не вижу вашей реакции. 1번이 좋으세요? 2번이 좋으세요? Слушаем, слушаем. Какой вам вариант нравится, первый или второй? Вы можете показывать на экране. 제가 Второй. 이주연 본부장한테 듣기로 여기는 막 100%. 하트도 쏴주시고 댓글도 쏴주시고 반응도 너무 좋다고 들었거든요. От Стармастера Лидюйон я слышала, что здесь очень активно реагируют, и сердце оставляют, и очень активно комментарии оставляют. 1번이 좋으세요? 2번이 좋으세요? Какой вариант вам нравится больше, первый или второй? 아, 네, 좋습니다. 감사합니다. Вижу 네. ваши реакции, спасибо. 계속 이렇게 좀 도와주세요, 여러분. 지금 제가 여기 12시여가지고 같이 도와주셔야 돼요. Вы должны мне так помогать своей реакцией. У нас в Корее здесь 12 ночи. 네. 그러면 이 무한 단계 때문에 또 좋은 게 있어요. 뭐가 좋냐면 내 계보도에 보면 내가 가입시킨 사람도 있을 거고요. И что еще хорошо в бесконечном шаге? Если мы посмотрим на нашу структуру, есть люди, которых я зарегистрировал, 그다음에 내 스폰서가 가입한 사람이 내 하위에 있을 수도 있어요.
И есть также люди, которых зарегистрировал мой спонсор. 그리고 내가 알린 사람이 누군가를 소개해서 또 가입시킬 수도 있죠. И также люди, которых я зарегистрировал, пригласил, они также могут кого-то пригласить и зарегистрировать. 네, 어떤 회사 같은 경우는 누가 가입했는지에 따라서 나에게 매출이 다르게 올라오는 회사도 있어요. Есть такие компании, которые разделяют, то есть от каждого человека, кто пришел разными способами, от них идет разный доход. 근데 애터미는 너무 좋은 게 누가 가입했든지 상관없이 내 하이에만 가입되어 있으면 이건 역시도 100% 매출이 나에게 공유가 됩니다. Но в Атоме нет этой разницы. Любой человек, который находится подо мной, неважно как он был зарегистрирован, от каждого из них идет мне баллы стопроцентно. 근데 더 대박인 건 우리 지금 여기 이렇게 글로벌로 계시는데 이 두 라인 안에 단계 없이 가입이 되는데요. 한 국가에서만 가입이 된 게 아니라 애터미가 가입해 놓을 수 있도록 한 나라들이 100개가 넘어요. 그 100개 나라에 있는 사람들을 다 가입시킬 수가 있어요. И что еще более впечатляющее, то что сейчас мы также с вами все из разных стран. И в Атоме мы можем зарегистрировать человека бесконечно. И также регистрация сейчас возможна в более 100 странах. И из каждой этой страны мы можем зарегистрировать человека под нас. 어, 애터미에서 취급하는 제품이 생필품입니다. Продукция, которую предоставляет компания Atomi, это продукция ежедневного спроса. 자, 전 세계 사람 중에 생필품 안 쓰는 사람 있을까요? По всему миру есть ли такой человек, который не пользуется такой продукцией? 회장님이요, 도망 다니면서도 이빨은 닦는데요. Председатель, куда бы он ни поехал, он везде будет чистить зубы. 그러니까 애터미는 단순히 우리나라에서만 하는 일이 아니라 진짜 전 세계에 엄청난 시장을 어 겨냥할 사업을 우리가 할 수가 있습니다. То есть Atomi– это тот бизнес, который мы можем вести не только на нашем внутреннем рынке, но и глобально по всему миру. 여러분 어떠세요? 오, 애터미 사업 되게 대박이다 이런 생각 드세요? И думаете ли вы, что компания Atomi действительно такая впечатляющая? 아, 이 정도 감흥으로는 안 됩니다. 여러분 어느 정도 감흥이 있어야 되냐면요. И такой реакции на самом деле недостаточно. 이 정도 감흥은 나와야 돼요. Вот такая реакция должна выходить. 그 애터미 사업은요, 내가 감동한 만큼 전해지거든요. То есть бизнес о Томе, информация о Томе передается настолько, насколько я впечатлен сам. 막 지금 감동이 안 됐다 그러면은 그냥 막 부르르 떠세요. 스스로 막 감동을 더 받게끔 이렇게 한번 하셔야 돼요. Если сейчас вы не впечатлены настолько, то сначала начните так реагировать, прям начните трястись, чтобы эти эмоции почувствовать. 이명 국장님, 대박이 그 나라 언어로 뭐예요? 대박. Ам, Круто. 그리고 우리 다 한번 이렇게 할까요? 그렇다! Давайте все так попробуем, да? Круто, здорово, 그렇다! 여러분 한번 떠세요. отлично, 그렇다! вау. 아, 네, 좋습니다. 감사합니다. 네, 이제 제가 제 얘기를 잠깐 해드릴게요. Продолжим, да, немножко о себе еще расскажу. 저는 대학교를 다니다가 애터미 사업을 했기 때문에 별로 애터미를 알릴 사람이 진짜 없었어요. Так как я начала вести бизнес Atomi, когда я училась в университете, у меня было мало людей, которым я могла бы рассказать. 그래가지고 저희 동네에 있는 가게들을 이제 다니면서 애터미를 알렸습니다. Поэтому я начала входить в ближайшие магазины и рассказывать об Atomi. 치킨 먹다가 사장님한테 애터미 아세요? 물어보고, То есть, если я ела жареную курицу, я спрашивала у владельца, у тех, кто находится в кафе, знаете ли вы об Atomi? 붕어빵 먹다가 물어보고, 떡볶이 먹다가 물어보고, 저희 동네 가게를 돌아다니면서 애터미 알렸어요. То есть я начала вот так вот заходить в разные магазины, кафе и всем рассказывать об Атоме.
그래서 여러분들도 이제 어떤 가게에 가시면 그냥 무조건 애터미 얘기하시는 거예요. Поэтому и вы также, куда бы вы ни пошли, вы можете говорить об атоме. 근데 이제 저한테 어떤 이제 소식이 들렸냐면 제 친구 어머니가 허벌라이프를 하다가 잘 안 돼서 그만두셨대요. 그래서 제가 그 친구 엄마를 찾아가야겠다는 생각이 들었습니다. И в один день я услышала, что мама моей подруги раньше занималась Гербалайф, но у нее ничего не вышло. И я решила, что мне нужно с ней встретиться. 이 친구 엄마가요, 제가 애터미 칫솔, 치약 이런 거 갖다 드리면서 써보세요. 너무 좋아요라고 말씀드렸는데 샘플 Я, 드린 걸 6개월 넘게 안 쓰시더라고요. я ей принесла зубную пасту, зубные щетки, сказала, попробуйте обязательно, это очень хорошая продукция, но она оставила это дома и в течение 6 месяцев не пробовала. 근데 어차피 저는 갈 데가 없었기 때문에 그 친구 엄마를 계속 만나러 갔어요. Но так как мне все равно некуда было идти, я всегда постоянно встречалась с мамой моей подруги. 이 친구 어머니가 마음씨가 너무 좋으셔서 아유, 우리 딸 친구가 이렇게 찾아오는데 내가 세미나는 한번 들어줘야지 하고 세미나를 오시게 됐어요. И мама подруги была очень добрая. Она сказала, раз подруга моей дочери так постоянно приходит ко мне, я тогда схожу один раз на семинаре. Она пришла. 이분이 세미나를 듣고 나서 이건 내가 해야 될 일이래요. И после того, как она услышала семинар, она сказала, что это то, чем я должна заниматься. 원래 식당을 하고 계셨는데 세미나 듣고 바로 다음날 식당에다가 점포 정리 요거를 붙이시고 애터미 센터로 출근하기 시작하셨어요. И она держала небольшое кафе, и на следующий день после семинара она сразу же сказала, то есть повесила табличку, что она закрывает кафе, и начала приходить в центр. 그 친구 엄마가 나와서 본인 이제 친구들한테 애터미를 막 알리기 시작을 했습니다. И таким образом мама моей подруги начала приходить в центр Атоми и рассказывать об Атоме своим друзьям. 그랬더니 이 친구 엄마의 전 직장 동료가 애터미 사업을 하러 나왔어요. И бывшая коллега мамы моей подруги начала вести бизнес Атоми. 그리고 이 머리띠 쓴 분의 또 직장 동료가 애터미 사업을 하러 나왔어요. И также бывшей коллеги, ее коллега тоже пришла в Атоми. 그리고 우리 글로벌 사업이잖아요. 여기서 또 연결이 돼서 저는 어느 쪽으로 연결됐냐면 인도네시아로 또 사업이 연결이 됐습니다. И так как у нас глобальный бизнес, на кого это все вышло, также пришел человек с Индонезии. 그리고 이분들이 그러면 애터미를 알린 사람들이 제가 아는 사람들이었을까요? И как думаете, эти люди, которые рассказывали об Атоме, знала ли я их напрямую? 제가 모르는 Ну, 사람이고요. 저는 인도네시아 말 하나도 못해요. я их напрямую не знала, и к тому же я не знаю индонезийского языка. 근데 애터미 그 무한 단계라는 특징 때문에 여기서 일어나는 매출이 100% 저에게 공유가 되고 있습니다. Но благодаря этой особенности, как бесконечный шаг, все баллы, весь товарооборот, который проходит внизу, идет ко мне. 네. 여러분, 이 무한 단계의 기적이요. 무한 단계 기적? 무한 단계의 위력이 우리 모두가 다 이 혜택을 받을 수가 있어요. И благодаря этой силе бесконечного шага мы все можем зарабатывать. 그냥 이 무한 단계로, 분명히 나보다 나은 사람들이 나오고 나보다 더 애터미 잘하는 사람이 나온다는 믿음으로 애터미를 계속 알리시는 거예요. И вы с этой верой, что благодаря бесконечному шагу выйдет человек, который будет рассказывать об атоме лучше, чем я, активнее, чем я, который будет умнее меня. Таким образом, просто постоянно вы продолжаете рассказывать. 자, 그러다 보면 나보다 말 잘하는 사람이 나온다. И тогда выходит, если вышел человек, который лучше меня говорит, 그리고 나보다 아는 사람, 많은 사람도 나오고요. и выйдет человек, у которого больше знакомых людей, чем у меня, 그리고 애터미 사업 나보다 훨씬 잘하는 사람들이 나와서 이 사업은 될 수밖에 없습니다.
Выйдет человек, который ведет бизнес Атоми лучше, чем я. И таким образом мы просто не можем не добиться успеха. 네. 네. 그리고 이제 네 번째, 다섯 번째 특징은 무한 누적입니다. Четвертая особенность– это бесконечное накопление. 네. 무한 누적은 이런 겁니다. 우선 애터미 같은 경우는 나를 기준으로 30만 포인트, 좌측 30만, 우측 30만이 되어야 첫 번째 수당을 받아요. В Атоме, если слева 300 тысяч PV я накапливаю, и справа 300 тысяч PV накапливаю, то они обнуляются, и я получаю первую свою выплату. 네, 열심히 부지런히 일을 했는데 좌측에 25만, 우측에 30만이 됐습니다. 수당을 받을까요, 못 받을까요? Я активно развивал бизнес, и слева у меня накопилось 250 тысяч PV, а справа 300 тысяч PV. Как думаете, я закрываю шаг, я получаю выплату? 네, 수당을 못 받아요. Я не получаю выплату. 근데 무한 누적이 없는 회사 같은 경우는요, 수당도 못 받고 이 포인트도 일정 기간이 되면 0으로 포인트가 다 없어져 버려요. В компаниях, где нет такой особенности, как бесконечное накопление, мы не только не получаем выплату, но и к тому же они сгорают. То есть у нас становится 0-0 с двух сторон. 그래서 이 포인트가 다 없어지면 너무 아까우니까 자꾸 조금 부족한 것들을 사서 맞추게 되는 거예요. И так как совсем немножко нам не хватает для того, чтобы закрыть шаг, получить выплату, нам постоянно приходится что-то докупать, чтобы не терять эти баллы. 근데 애터미 같은 경우는요, 25만 포인트, 30만 포인트면 수당을 못 받는 건 똑같습니다. В Атоме, если у меня с одной стороны 250 тысяч баллов, с другой 300 тысяч баллов, я точно так же не получаю выплату. 근데 포인트가 소멸되지 않고 그대로 누적이 됩니다. Но баллы при этом не сгорают, они остаются такими же. 언제까지 이게 누적이 되냐면요. 내가 필요한 게 있어서 5만 포인트를 살 때까지 계속 누적됩니다. И до какого момента они не сгорают? До тех пор, пока мне не нужно будет что-то купить, и я докуплю оставшиеся 50 тысяч баллов. 그래서 다른 곳보다 제품 사재기 할 일이 좀 없다라고 보시면 됩니다. И поэтому, то есть, что это означает для нас? Что у нас не появляется такого, что нам нужно что-то насильно покупать. 네. 그리고 마지막 다섯 번째 특징은 애터미에서는요. 아무리 매출이 많이 일어나도 월 1억까지만 그리고 있습니다. И последняя особенность это, сколько бы мы активно не развивали бизнес Атоми, в месяц мы можем зарабатывать только 100 миллионов вон. 어, 처음 일한 분들 혹은 아주 성공한 분들이 너무 많은 돈을 가져가면 지금 시작하는 분들은 애터미 성공하기가 어려워요. Если люди, которые самые первые пришли в бизнес Атоми, либо те, которые хорошо и активно развивают его, дойдут до вершины первыми и на вершине заберут все деньги, то остальным участникам останется очень мало. 네. 네, 애터미는 아무리 매출이 많이 일어나도 월 1억까지 주면서 지금 시작하는 분들 누구나 다 성공할 수 있도록 해놨다라고 보시면 됩니다. Но компания Atomi сделала так, чтобы каждый человек смог добиться успеха, смог зарабатывать. Поэтому сделала такой верхний лимит, чтобы в месяц человек мог зарабатывать только 100 миллионов вон, примерно 70 тысяч долларов. 네. 그럼 지금부터는 실제로 그럼 돈을 어떻게 주냐를 좀 보겠습니다. Сейчас мы разберем, как идет заработок. 애터미는 이렇게 네 가지로 수당과 선물을 주고 있는데요. 첫 번째가 후원 수당, 직급 수당, 승급 프로모션, 교육 수당 이렇게 네 가지로 줍니다. В Атоме у нас 4 вида получения заработка. Первое– это спонсорское вознаграждение, второе– мастерское вознаграждение, третье– это подарки за повышение, и четвертое– это
проценты руководителям центра. 이제 교육수당은 교육센터를 운영하시는 분들이 받는 거기 때문에 오늘은 1, 2, 3번만 좀 보도록 하겠습니다. Четвертый вид заработка, он относится только тем, кто открывает центр. Поэтому мы сегодня рассмотрим только первые три. 네. 자, 후원수당은 여러분 이런 거예요. 아까 우리 30만 포인트, 30만 포인트가 되면 첫 번째 수당을 받는다고 얘기했는데요. Что такое спонсорское вознаграждение? До этого я вам говорила, что если мы накапливаем 300 тысяч баллов с двух сторон, то мы получаем первую выплату. 어, 자, 내 포인트가 30만 포인트가 되고, 내 왼쪽에 있는 사람들이 물건 산 걸 다 더해서 30만. 오른쪽에 있는 사람들이 물건 산 걸 다 더해서 30만 포인트가 되면 나는 한 15점이라는 점수를 받고 하나로 약 6만 원 정도의 수당을 받게 됩니다. Тот момент, когда на моем личном аккаунте накапливается 300 тысяч баллов, и когда слева люди в общей сумме покупают что-то и накапливается 300 тысяч баллов, на правой стороне люди покупают и в общей сумме накапливается 300 тысяч баллов, я получаю 15 баллов от компании, и это примерно 60 тысяч корейских вон. 근데 이제 이 30만 만드는데 기간이 정해진 게 아니에요. 그냥 내가 한 달 만에 했다 하면 한 달 만에 받는 거고 일주일 만에 했다 하면 일주일 만에 내가 1년 만에 했다 하면 1년 만에 받으시는 거예요. И этот шаг у нас бесконечен. То есть, если я накапливаю эти баллы там за неделю, значит, спустя неделю забираю эти баллы. Если я накапливаю эти баллы там за месяц, то значит за месяц. Если там за год, то значит спустя год я получу их. 저는 여러분 애터미 사업을 전업으로 바로 시작을 했어요. 이 첫 번째 수당 받는데 얼마나 걸렸게 해요? Я сразу начала активно развивать бизнес Атоми. И как думаете, через сколько времени я закрыла этот первый шаг, получила первую выплату? 어느 정도 걸렸을까요? Как думаете, сколько мне потребовалось времени? 저는 이 첫 번째 수당 받는데요. 2달이 걸렸어요. У меня, чтобы получить первую выплату, ушло 2 месяца. 근데 계속 소비자를 늘리다 보니까 이게 2달에 한 번 받던 게 한 달에 한 번이 되고 Но так как постоянно увеличивались потребители, то, что я получала за 2 месяца, теперь я стала получать за месяц. 한 달에 한 번 받던 게 2주에 한 번, 2주에 한 번 받던 게 일주일에 한 번, 그리고 이게 매일 받게 되더라고요. То, что я получала за месяц, стала получать за 2 недели, дальше за неделю, и так потом уже каждый день. 그리고 여기에서 이제 더 소비자가 많아지면 내 이름으로 70만 포인트가 되고 내 좌측에서 70만, 우측에서 70만 포인트가 되면 이제 회사에서 30점이라는 점수를 주고 약 12만 원의 하루 일당을 받게 됩니다. Далее, если у меня увеличиваются потребители, на тот момент, когда у меня накапливается 700 тысяч баллов на личном аккаунте, слева потребители покупают на общую сумму баллов 700 тысяч поинтов, справа 700 тысяч поинтов, то я получаю от компании 30 баллов, и это примерно 120 тысяч вон. 네, 그리고 내 이름으로 150만, 좌측에 150만, 우측에 150만이 되면 60점을 받고 약 24만 원의 수당을 받게 됩니다. Далее на моем личном аккаунте 1 500 000 баллов, и справа также 1,5 миллиона, слева 1,5 миллиона, я получаю 60 баллов, и это примерно 240 тысяч вон. 그리고 근데 뭐 회사에서 신제품이 나오게 되면 매출이 더 많이 일어날 수도 있겠죠. 그래서 내 이름으로 240만, 좌측 240, 우측 240이 되면 90점을 받고 약 36만 원의 수당을 받게 됩니다. 하루에. Далее увеличивается продукция, да, увеличиваются потребители. На моем личном аккаунте 2 400 000 баллов, слева 2 400 000, справа 2 400 000, я получаю 90 баллов, это примерно 360 тысяч вон в день. 네, 그리고
이 다음부터는요, 내 포인트는 240까지만 되어 있으면 그 다음은 다 받을 수 있어요. И далее, если у меня есть на личном аккаунте 2 400 000 баллов, то все остальные шаги я также могу закрывать. 네, 그래서 좀 빨리 보자면 600만 포인트가 되면 60만 원, 2천만 포인트가 되면 하루에 100만 원, 5천만 포인트가 되면 하루에 120만 원의 수당을 받게 됩니다. И далее давайте немножко ускоримся. Если слева и справа по 6 миллионов баллов, это 150 баллов, примерно 600 тысяч вон. Далее 20, а, по 20 миллионов, это примерно миллион. И также по 50 миллионов, это 1 200 000 вон. 네, 이거 지금 들으시면서 이게 뭔 소리요 하실 수도 있는데 받아보시면 다 알아요. Сейчас вы, может, слушая, немножечко не понимаете, что это такое, о чем я говорю. Но если вы получите эти выплаты, то вы все поймете. 근데 중요한 건 뭐냐면 어디에 조금 더 포커스가 맞춰져 있느냐, 우리가 이걸 보는 게 중요해요. И самое важное это на что мы смотрим, на чем мы сконцентрированы. 자, 우리 30만 포인트에서 600만 포인트까지는요, 매출이 20배가 늘었어요. Смотрите, от первого шага 300 тысяч баллов до 6 миллионов баллов у нас выросло в 20 раз. 자, 매출이 20배 늘었으면 돈도 몇 배 더 줘야 될까요? И если товарооборот увеличился в 20 раз, то во сколько раз мы должны больше зарабатывать? 돈도 20배 더 줘야 되는데요. 매출은 20배 늘었지만 돈은 10배만 더 줍니다. Да, смотрите, да, у нас в 20 раз увеличился товарооборот, но заработок увеличился в 10 раз. 자, 그리고 요 30만 포인트에서 5천만 포인트까지는요, 매출이 166배가 늘어요. Далее, от 300 тысяч баллов до 50 миллионов баллов товарооборот увеличился в 166 раз. 근데 돈은 20배만 더 줍니다. Но заработок увеличился только в 20 раз. 그러니까 애터미의 마케팅 플랜 자체가 초보자들에게 훨씬 더 포커스가 맞춰져 있다는 거예요. То есть это означает, что маркетинг-план Atomi, он нацелен на новичков. 여러분, 나는 지금 여기서 240만 포인트 이상 받는다 하시는 분 계신가요? Есть ли здесь люди, которые получают более 2 400 000 баллов за день? 보통 다 요 앞 단계 쪽에 많이 계실 거예요. 240 앞쪽에. 그럼 이게 누구를 위한 마케팅이냐? 여기 있는 우리를 위한 마케팅이다라고 보시면 돼요. Обычно, да, мы закрываем то, что до первые, вторые, третьи шаги. И для кого они выстроены, для кого они сделаны? Для нас как раз-таки. 그리고 네트워크 마케팅은 우리가 지금 당장 돈을 버는 것도 중요하지만 이게 꾸준히 계속 나오는 시스템 소득이라는 게 너무 중요한 거거든요. И в сетевом маркетинге, конечно, важно то, сколько я зарабатываю сейчас, но также важна продолжительность, какой доход будет спустя какое-то время, 근데 какой доход выйдет системным, пассивным. 근데 초보 사업자들이 만약에 돈이 안 돼서 계속 이탈을 하게 되면 시스템 소득이 안정적으로 나올 수가 없어요. Но если новички будут постоянно уходить от того, что они не могут зарабатывать, то тогда не выстроится и того самого системного дохода. 네, 그래서 애터미는 초보자에게 포커스를 맞추면서 시스템 소득 자체가 훨씬 더 안정적으로 나올 수 있게끔, 조직이 훨씬 더 탄탄하게 갈 수 있게끔 만들어 놨다라고 보시면 됩니다. И поэтому компания Atomi сделала акцент на новичков для того, чтобы выстроить крепкую структуру. 막 지금 하트와 폭죽을 계속 날려주시는 분, 빠르게 5천만 포인트 가시기 바랍니다. А человек сейчас, кто активно отправляет сердечки, я вам желаю, чтобы вы быстрее дошли до закрытия ежедневного шага в 50 миллионов баллов.
아, 네, 좋습니다. 지금 따봉해 주시는 분 빠르게 임페리얼 가시기 바랍니다. Человек, который отправляет реакцию класс, да, я вам желаю быстрее дойти до Imperial мастера. 역시 애터미는 빨리 돈 되고 빨리 임페리얼 되세요 하면은 막 같이 이렇게 해주시는 것 같아요. В Атоме, да, самое лучшее это пожелать стать Imperial мастером, много зарабатывать, на это всегда самые активные реакции. 네, 그럼 이제 다음은 직급 수당 보도록 하겠습니다. Далее посмотрим мастерские вознаграждения. 자, 우선 애터미에는요, 총 7개의 직급이 있습니다. В Атоме у нас есть 7 ступеней, 7 видов. 그래서 첫 번째 직급인 세일즈 마스터 가는 방법만 아시면 임페리얼 가는 방법까지 아실 수 있어요. И если вы знаете, как стать первым уровнем мастером продаж, то вы узнаете, то есть вы, значит, понимаете, как и стать Imperial мастером. 자, 세일즈 마스터는요, 어떻게 가는 거냐면요, 매달, 우리 아까 후원 수당은 기간이 안 정해져 있어요. 근데 직급 수당은 기간이 정해져서 매달 1일부터 15일 또는 16일부터 말일, 둘 중에 하나 내가 선택을 해서 도전하시는 거예요. Как стать как стать мастером продаж? Если в спонсорском вознаграждении у нас не было определенного периода, то здесь у нас есть периоды. Каждый месяц с 1 по 15 число, либо 16 по последний день месяца. 아, 그러면 우리가 2월 1일부터 2월 15일까지 세일즈 마스터가 된다 하면 어떻게 돼야 되냐면 우선 내 이름으로 70만 포인트가 돼야 돼요. Например, если я хочу стать вот с 1 по 15 февраля мастером продаж, первое, на моем личном аккаунте должно быть 700 тысяч баллов. 그리고 2월 1일부터 2월 15일까지 일어난 매출을 다 더해서 내 좌측에서 일어난 포인트가 250만 포인트, 우측에서 일어난 포인트가 250만 포인트가 되면 나는 이제 세일즈 마스터가 된 겁니다. И если вот с 1 по 15 февраля сумма всех баллов слева составляет 2 500 000 баллов и справа 2 500 000 баллов, то я становлюсь мастером продаж. 그리고 이때 우리가 받는 돈은 아까 우리 후원수당 30만 포인트, 30만 포인트면 6만 원 받는다고 했는데요. 250만 포인트면 30만 포인트, 30만 포인트를 8번 해서 후원수당으로 48만 원을 받게 됩니다. Таким образом, сколько мы получаем? До этого я говорила, что первая выплата у нас составляет по 300 тысяч баллов с двух сторон. Если 2,5 миллиона PV мы разделяем по 300 тысяч PV, то у нас выходит таких 8 раз. То есть 60 тысяч вон мы умножаем на 8 раз, получается 480 тысяч вон. 그리고 세일즈 마스터라는 직급을 달성하셨기 때문에 직급 수당으로 약 45만 원 정도를 받게 되시고요. И также, если мы становимся мастером продаж, мы получаем мастерское вознаграждение, и это примерно 450 тысяч вон. 그리고 이게 15일간의 우리가 직급을 달성한 거기 때문에 15일 동안에 세일즈 마스터가 한 번 되면 약 100만 원 정도의 수당을 받는 거고 만약에 1월 상반기에도 하반기에도 한 달 동안 다 받는다 하면 100만 원이 두 번 해서 200만 원을 받게 됩니다. Таким образом, если мы за первый период, за полмесяца становимся мастером продаж, то мы зарабатываем примерно 1 миллион вон. Это примерно $700. Если мы это делаем 2 раза за месяц, то мы, соответственно, получаем умножить на 2 эту стоимость, примерно 2 миллиона вон. 네, 근데 우리가 여기서 알아둬야 되는 건 뭐냐면요. 우리 아까 전에 직급 수당은 PV의 20%를 직급 수당으로 준다고 했어요. И здесь, что нам также важно знать, на мастерское вознаграждение определяется 20%. 근데 이 20% 중에 절반인 10%를 세일즈 마스터끼리 나눠 갖게 해놨습니다. И эти 20%, половина из них, 10% разделяется только среди мастеров продаж. 이게 너무 대단한 게요. 보통의 회사는 첫 번째 직급자에게 가장 적은
그 퍼센트를 줍니다. И здесь самое впечатляющее это то, что в других компаниях первым начальным уровнем всегда дает маленький процент заработка. 그리고 첫 번째 직급에는 아예 직급 수당이 없는 회사도 있어요. И есть также компании, в которых у первого уровня вообще нет мастерского вознаграждения. 근데 애터미는 후원 수당도 그렇지만 직급 수당 역시도 첫 번째 직급자, 초보자에게 많이 그 비중을 뒀구나라고 생각하시면 됩니다. Но здесь мы можем видеть, что в Атоме и спонсорское вознаграждение, и мастерское вознаграждение направлены именно на новичков. 또 폭죽을 쏴주시네요. 승급 빨리 하시기 바랍니다. Еще вижу реакции, вам желаю быстрее повыситься. 네, 그리고 다이아몬드 마스터는요, 쉬워요. 다이아몬드 마스터부터는 기간은 똑같이 정해져 있고요. 내 전직급이 기간 안에 좌측에 2명 이상, 우측에 2명 이상 나오면 됩니다. И далее второй уровень бриллиантовый мастер. Он также очень легкий. За один период, если взращиваю слева и справа по два мастера прошлого уровня, то я становлюсь автоматически бриллиантовым мастером. 네. 그래서 다이아몬드는 세일즈가 좌측에 2명 이상, 우측에 2명 이상. То есть, чтобы стать бриллиантовым мастером, нужно слева более двух мастеров продаж и справа два и более мастера продаж. 그다음에 샤론 로즈는 다이아몬드 마스터가 좌측에 2명 이상, 우측에 2명 이상. Чтобы стать мастером Шаронской розы, нужно слева два и более бриллиантового мастера и справа два и более бриллиантового мастера. 그러니까 내 파트너를 내 직급으로 빨리빨리 만들어내면 우리는 승급을 할 수 있습니다. То есть, если я взращиваю партнеров быстрее до моего уровня, тогда и я могу быстрее повышаться. 네. 그리고 이제 다이아몬드 마스터부터는 어떻게 되냐면요. И далее 세일즈, 네. от бриллиантового мастера, как проходит это? 세일즈 마스터는 세일즈 마스터끼리만 10%를 나눠 가져요. То есть, мастера продаж, они разделяют между собой 10%. 다이아몬드 마스터부터는 다이아몬드 마스터 이상으로 5%를 균등 분배합니다. Выше от бриллиантового мастера, то есть все поровну делят 5%. 그리고 샤론 로즈 마스터가 되면 샤론 로즈 마스터 이상으로 2%를 균등 분배합니다. Далее, третий уровень мастер Шаронской розы. Все, кто выше мастеров Шаронской розы, делят между собой поровну 2%. 그다음에 스타 마스터는 스타 마스터 이상으로 1.2%, Далее, 100 мастера и выше делят между собой 1,2%. 그다음에 로얄 마스터 이상으로 1%, Роял мастера и выше делят между собой 1%. 그다음에 크라운 마스터 이상으로 0.5%, Краун мастера и выше 0,5%. 그리고 임페리얼 마스터 이상으로 0.3%를 균등 분배합니다. Империал мастера делят между собой 0,3%. 임페리얼 마스터가 되면요. 다이아몬드, 샤론, 스타, 로얄, 크라운, 임페리얼의 직급수당을 다 받는 거예요. То есть, когда мы становимся империал мастером, мы получаем все эти мастерские вознаграждения бриллиантового, мастера Шаронской розы, стар мастера, роял мастера и краун мастера. 근데 누구 거는 못 받냐? 세일즈 마스터 거는 못 받습니다. Но чьи вознаграждения империал мастер получить не может, это мастеров продаж. 네, 그래서 이렇게까지가 이제 직급수당 살펴본 거고 마지막으로 이제 승급 프로모션 보고 마치도록 하겠습니다. Последнее мы посмотрим подарки и закончим. 네, 이제 승급 프로모션은 내가 승급했을 때 한 번 선물로 주는 거라고 생각하시면 돼요. Подарки мы получаем разово, когда в первый раз получаем уровень. 자, 우선 세일즈 마스터가 되면요. 현금 50만 원을 프로모션으로 드립니다. Когда мы становимся мастером продаж, мы получаем денежное вознаграждение в районе 500 тысяч вон, примерно $400. 그리고 다이아몬드가 되면 현금 150만 원을 프로모션으로 드리고요. Когда мы становимся бриллиантовыми мастерами, мы получаем денежное вознаграждение в размере 1,5 миллиона вон, примерно $1000. 네.
그다음에 샤론 로즈 마스터가 되면 현금 200만 원과 해외여행권 2매. Когда мы становимся мастером Шаронской розы, мы получаем денежное вознаграждение в размере 2 миллиона вон, а это примерно $1400, и также билет за границу, 2 билета за границу. 그다음에 스타마스터가 되면 현금 1000만 원과 해외여행권 4매가 나옵니다. Когда мы становимся стар-мастером, мы получаем денежное вознаграждение в размере 10 миллионов вон, это примерно $7000, и билет за границу на 4 человек. 제가 스타마스터가 됐을 때 어, 직급 수당하고 이 현금 1000만 원이 통장에 한 번에 들어온 거예요. Я, когда стала стар-мастером, мне этот подарок, денежное вознаграждение и мастерское вознаграждение пришли одновременно на счет. 그래서 제가 그때 제 통장을 보고 너무 놀랬던 기억이 있습니다. И я поэтому помню, как я увидела свой счет и очень была удивлена. 네. 그리고 로얄 마스터가 되면 현금 5천만 원에 크루즈 여행권 4매가 나와요. Когда мы становимся роял-мастерами, мы получаем денежное вознаграждение в размере 50 миллионов вон, это примерно $35 000, и также билет за границу на 4 человек. 그리고 로얄 마스터 직급이 유지가 될 때마다 후원 활동비 월 200만 원, 그다음에 승용차 대여비가 на옵니다. И также каждый раз, когда мы подтверждаем уровень Royal мастера, нам также каждый раз мы получаем на счет финансы в размере 2 миллионов вон, и также деньги на содержание автомобиля. 네. 그리고 제가 이거는 이제 저희 부모님이 로얄 마스터가 되셨을 때 이제 크루즈 여행을 같이 따라가게 돼서 찍은 사진이에요. Это фотография, когда мои родители стали Royal мастерами, и мы отправились в круизное путешествие. 근데 이게 너무 웃긴 일이 있었는데 요 맨 끝에 계신 분이 여러분 제 남편이 아니고 저희 외할아버지예요. И была очень смешная ситуация. Человек слева от меня — это не мой муж, это мой дедушка. 근데 사진을 찍는데 자꾸 포즈를 저희 외할아버지한테 제 허리에 손을 올리라고 계속 포즈를 그렇게 취하는 거예요. Но фотограф постоянно говорил, фотографируя нас, чтобы мой дедушка мне руку положил на талию. 알고 보니까 그 사진 찍는 분이 저희 외할아버지가 제 남편인 줄 알았대요. И после мы узнали, что фотограф думал, что мой дедушка — это мой муж. 싸울 뻔했습니다. Я чуть не подралась с фотографом. 네, 그래서 이제 저도 다음 직급이 로얄 마스터이기 때문에 또 부지런히 로얄 마스터를 가서 또 저희 부모님 모시고 크루즈 여행 갈 이제 계획을 가지고 있습니다. И так как следующий уровень, который мне нужно повысить, это Royal Master, поэтому я очень активно хочу к этому быстрее прийти, чтобы также моих родителей уже пригласить в мое круизное путешествие. 그리고 이제 크라운 마스터가 되면 현금 3억, 그리고 크루즈 여행권 4매, 그다음에 대형 승용차를 드리고요. И также, когда мы становимся краун-мастерами, мы получаем денежное вознаграждение в размере 300 миллионов вон. Это примерно 207 тысяч долларов. Также путешествие на 4 человек и автомобиль. 그리고 크라운 마스터 직급이 유지가 될 때마다 월 500만 원의 후원 활동비를 드립니다. И также каждый раз, когда мы подтверждаем уровень краун-мастера, мы получаем финансы в размере 5 миллионов вон, это примерно $3500. 자, 그리고 마지막 이제 임페리얼 마스터가 되면 И последнее, когда мы становимся империал мастером. 자, 여러분 이제 내가 받는 것처럼 박수를 치세요. 그럼 빨리 받게 되니까. И теперь аплодируйте так, как будто вы становитесь империал мастером, потому что так мы быстрее к этому придем. 네, 임페리얼 마스터가 되면 현금 10억 원을 지게차로 떠드립니다. Когда мы становимся империал мастером, мы получаем 700 тысяч долларов на автомобиле, на таком грузовом автомобиле. Да, здесь прошу аплодисментов. 네, 그리고 해외 여행권 4매 대형 승용차를 드리고요.
Также мы получаем 4 билета за границу, автомобиль. 그다음에 직급이 유지가 될 때마다 후원활동비 월 1,000만 원, 그다음에 50평형 오피스텔 월세와 개인 비서, 그다음에 운전기사 월급을 드리고 있습니다. Также мы получаем всякий раз, когда подтверждаем уровень Imperial мастера, финансы в размере 10 миллионов вон, это примерно 7 тысяч долларов. Также мы получаем офис личного секретаря, и это все оплачивается, и также предоставляется водитель. 네, 그래서 이렇게 이제 10억 원을 떠드리는 그런 행사가 있죠. Таким образом, Imperial Master получает 700 тысяч долларов. 제가 알기로 이번 4월 달에 중국에서 임페리얼 마스터님이 나오셨잖아요. 그래서 이번 4월에 한국에서 또 임페리얼 마스터 승급식을 해드린다고 하더라고요. И насколько я знаю, в Китае выходит первый Imperial Master, и в апреле в Корее будет также его награждение. 네, 그래서 여러분 그때 꼭 보셨으면 좋겠고요. Поэтому я вам желаю обязательно это посмотреть. 저는 제가 이렇게 10억 받을 거라고 생각하고 열심히 애터미 하고 있습니다. И я также веду активно бизнес Atomi с уверенностью, что я тоже получу эти 700 тысяч долларов. 그래서 여러분도 여기에 내 얼굴, 그래서 나도 10억을 받고야 말겠다. 모두 다 10억 받으시길 바라면서 이상 마치도록 하겠습니다. Я желаю каждому, чтобы вы стояли на этом месте, чтобы каждый получил 700 тысяч долларов. Желаю активного развития бизнеса и на этом закончу свою лекцию. Всем спасибо. 감사합니다. 스파시바. спасибо, Аксен. До свидания. 감사합니다. Гахмед, спасибо большое. 감사합니다. 우리 임페리엄 спасибо. 마스터 끝난 건가요? 끝난 건가요? 기다리겠습니다. 아, 네, 감사합니다. 수고하셨습니다. Спасибо, до свидания. Да, мне да, сугожа. Спасибо большое.